И вот снится ему. Они идут с отцом по дороге к кладбищу и проходят мимо кабака. Он держит отца за руку и со страхом оглядывается на кабак. Особенное обстоятельство привлекает его внимание. На этот раз тут как будто гулянье, толпа разодетых мещанок, баб, их мужей и всякого сброду. Все пьяны, все поют песни, а подле кабачного крыльца стоит телега, но странная телега. Это одна из тех больших телег, в которые впрягают больших ломовых лошадей и перевозят в них товары и винные бочки. Он всегда любил смотреть на этих огромных ломовых коней, долгогривых, с толстыми ногами, идущих спокойно, мерным шагом и везущих за собой какую-нибудь целую гору, нисколько не надсаждаясь, как будто им с вазами даже легче, чем без вазов. Но теперь странное дело. В большую такую телегу впряжена была маленькая, тощая, соврасая крестьянская клячонка. Одна из тех, которые, он часто это видел, надрываются иной раз с высоким каким-нибудь возом дров или сена, особенно коли воз застрянет в грязи или в колее, и при этом их так больно бьют всегда мужики кнутами, иной раз даже по самой морде и по глазам, а ему так жалко на это смотреть, что он чуть не плачет, а мамаша всегда, бывало, отводит его от окошка. Но вот вдруг становится очень шумно. Из кабака выходят с криками, с песнями, с балалайками пьяные-препьяные, большие такие мужики в красных и синих рубашках, с армяками в накидку. «Садись, все садись!» — кричит один, еще молодой, с толстою такой шеей и с мясистым красным, как морковь, лицом. «Всех довезу! Садись!» Но тотчас же раздается смех и восклицание. «Этакая кляча, да повезет! Да ты, Миколка, в уме, что ли? Этаку кобыленку в такую телегу запрек. А ведь совраски-то беспременно лет 20 уж будет, братцы. Садись, всех довезу!» Опять кричит Миколка, прыгая первый в телегу, берет вожжи и становится на передке во весь рост. «Гнедой Даве с Матвеем ушел», — кричит он с телеги. «А кобыленка это, братцы, только сердце мое надрывает, так бы, кажись, ее и убил. Даром хлеб ест. Говорю, садись, вскачь пущу, вскачь пойдет». И он берет в руки кнут, с наслаждением готовясь сечь совраску. «Да садись, чего?» — хохочут в толпе. «Слышь, вскачь пойдет. Она вскачь-то уж 10 лет поди не прыгала. Запрыгает. Не жалей, братцы, бери всяк кнуты, сготовляй. И то секи ее». Все лезут в Миколкину телегу с хохотом и остротами. Налезло человек 6, и еще можно посадить. Берут с собой одну бабу, толстую и румяную. Она в кумачах, в кичке с бисером, на ногах коты, щелкает орешки и посмеивается. Кругом в толпе тоже смеются. Да и впрямь, как не смеяться? Эта колядащая кобыленка да такую тягость вскачь вести будет. Два парня в телеге тотчас же берут по кнуту, чтобы помогать Миколке. Раздается «Ну!». Клячонка дергает изо всей силы, но не только вскачь, а даже и шагом-то чуть-чуть может справиться. Только семенит ногами, кряхтит и приседает от удара 3 кнутов, сыплющихся на нее, как горох. Смех в телеге и в толпе удвоивается, но Миколка сердится и в ярости сечет учащенными ударами кобыленку, точно и впрямь полагает, что она вскачь пойдет. «Пусти и меня, братцы!» — кричит один разлакомившийся парень из толпы. «Садись, все садись!» — кричит Миколка. «Всех повезет! Засеку!» И хлещет, и уже не знает, чем и бить от остервенения. «Папочка, папочка!» — кричит он отцу. «Папочка! Что они делают? Папочка! Бедную лошадку бьют!» «Пойдем, пойдем»,
говорит отец. «Пьяные, шалят, дураки. Пойдем, не смотри». И хочет увести его, но он вырывается из его рук и, не помня себя, бежит к лошадке. Но уж бедной лошадке плохо. Она задыхается, останавливается, опять дергает, чуть не падает. «Секи до смерти!» — кричит Миколка. «На то пошло, засеку!» «Да что на тебе, креста, что ли, нет, леший?» — кричит один старик из толпы. «Видано ль, чтоб така лошаденка таку поклажу везла?» — прибавляет другой. «Заморишь!» — кричит третий. «Не трожь, мое добро. Что хочу, то и делаю. Садись еще. Все садись. Хочу, чтоб беспременно вскачь пошла». Вдруг хохот раздается залпом и покрывает все. Кобыленка не вынесла учащенных ударов и в бессилии начала лягаться. Даже старик не выдержал и усмехнулся. И впрямь, эта ледащая кобыленка, а еще легается. Два парня из толпы достают еще по кнуту и бегут к лошаденке сечь ее с боков. Каждый бежит с своей стороны. «По морде ее, по глазам хлещи, по глазам!» — кричит Миколка. «Песню, братцы!» — кричит кто-то с телеги, и все в телеге подхватывают. Раздается разгульная песня, брякает бубен, в припевах свист. Бабенка щелкает орешки и посмеивается. Он бежит подле лошадки, он забегает вперед, он видит, как ее секут по глазам, по самым глазам. Он плачет. Сердце в нем поднимается, слезы текут. Один из секущих задевает его по лицу. Он не чувствует. Он ломает свои руки, кричит, бросается к седому старику с седою бородой, который качает головой и осуждает все это. Одна баба берет его за руку и хочет увесть, но он вырывается и опять бежит к лошадке. Та уже при последних усилиях, но еще раз начинает лягаться. «А что бы те, леший!» — вскрикивает в ярости Миколка. Он бросает кнут, нагибается и вытаскивает с дна телеги длинную и толстую оглоблю, берет ее за конец в обе руки и с усилием размахивается над совраской. «Разразит!» — кричат кругом. «Убьет!» «Мое добро!» — кричит Миколка и со всего размаху опускает оглоблю. Раздается тяжелый удар. «Секи ее, секи, что стали?» — кричат голоса из толпы. А Миколка намахивается в другой раз, и другой удар со всего размаху ложится на спину несчастной клячи. Она вся оседает всем задом, но вспрыгивает и дергает из всех последних сил в разные стороны, чтобы вывести. Но со всех сторон принимают ее в 6 кнутов, а оглобля снова вздымается и падает в 3-й раз, потом в 4-й, мерно, с размаху. Миколка в бешенстве, что не может с одного удара убить. «Живуча!» — кричат кругом. «Сейчас беспременно падет, братцы, тут ей и конец!» — кричит из толпы один любитель. «Топором ее! Чего? Покончить с ней разом!» — кричит третий. «Эх, ешьте, комары, расступись!» — неистово вскрикивает Миколка, бросает оглоблю, снова нагибается в телегу и вытаскивает железный лом. «Берегись!» — кричит он, и что есть силы, огорошивает с размаху свою бедную лошаденку. Удар рухнул. Кобыленка зашаталась, осела. Хотела было дернуть, но лом снова со всего размаху ложится ей на спину, и она падает на землю. Точно ей подсекли все 4 ноги разом. «Добивай!» — кричит Миколка и вскакивает, словно себя не помня, с телеги. Несколько парней, тоже красных и пьяных, схватывают, что попало, кнуты, палки, оглоблю и бегут к издыхающей кобыленке. Миколка становится сбоку и начинает бить ломом зря по спине. Кляча протягивает морду, тяжело вздыхает и умирает. «Доконал!» — кричат в толпе. «А зачем скач не шла?» «Мое добро!» — кричит Миколка,
с ломом в руках и с налитыми кровью глазами. Он стоит, будто жалея, что уж некого больше бить. «Ну и впрямь, знать, креста на тебе нет», — кричат из толпы уже многие голоса. Но бедный мальчик уже не помнит себя. С криком пробивается он сквозь толпу к Савраске, обхватывает ее мертвую, окровавленную морду и целует ее в глаза, в губы. Потом вдруг вскакивает и в выступлении бросается своими кулачонками на Миколку. В этот миг отец, уже долго гонявшийся за ним, схватывает его, наконец, и выносит из толпы. «Пойдем, пойдем», — говорит он ему, — «домой пойдем». «Папочка, за что они бедную лошадку убили?» Всхлипывает он, но дыхание ему захватывает, и слова криками вырываются из его стесненной груди. «Пьяные, шалят, не наше дело. Пойдем», — говорит отец. Он обхватывает отца руками, но грудь ему теснит, теснит. Он хочет перевести дыхание, вскрикнуть и просыпается.